Храпчик. Так очень мило называют Олю друзья. Оля и сама не против такого прозвища. Ведь у Оли есть одна особенность – юмор. Она постоянно шутит. Меня зовут Ольга, и я много шучу. Но лишает ли чувство юмора ее глубины? Означает ли это, что она относится к жизни так же несерьезно, как это кажется на первый взгляд? Мы предлагаем вам заглянуть за кулисы персоны Ольги Храпчевской. Режиссура мультимедиа. Такую профессию мог выбрать только однозначно творческий человек. Так и есть. Оля с 6 лет играет на виолончели, выступает в хоре и, как ни странно, играет в баскетбол. Но обо всем расскажет сама Оля. Я занимаюсь музыкой 6 лет. Меня привели в музыкальную школу, попросили спеть, похлопать. Спросили, на какой инструмент я хочу пойти. 6 лет я, кроме пианино, больше ничего не знала. Мне сказали, вы не подходите. Я в слезах вышла из кабинета, и ко мне подошла женщина и говорит, пойдем ко мне, у меня тебе понравится. Я играю на виолончели. Я так, да вы что? Оля учится в университете профсоюзов уже 4-й год. Кажется, куда уже можно? И как раз у Оли есть на это ответ. У меня бывают моменты, когда я думаю, что я здесь делаю, зачем я в университете. Я и так все знаю. Что я не знаю, как сфотографировать кота. Ну, то есть мне кажется, что я уже все знаю, я уже такая прикольная, я могу пойти работать, меня там с руками, ногами возьмут. Но прихожу на пару на какую-нибудь и понимаю, что я ничего не знаю. Первые какие-то работы, которые мы делали на первом курсе, пусть даже вот самые-самые дурацкие, я сейчас бы их по-другому сделала. Ну, не потому, что картинки бы там местами поменяла, а просто я уже считаю, что будет больше смысла в том, что я сделаю сейчас с предложенным мне материалом, чем вот я на первом курсе, например. Сейчас хочется, чтобы тебя уже как творческого какого-то человека восприняли. Какая-то грустная тема. Господи, нужно срочно сменить тему. У нас, конечно, многие ушли, но, например, Влад Ковалев, он до сих пор классный, и мы до сих пор общаемся. Мне хочется сказать, что Оля всегда есть и будет. Оля просто моя большая радость, моя большая опора. И в любой момент, когда жизнь может меня сильно напрячь, я всегда знаю, что у меня есть друг, который вспомнит обо мне, когда будет мне рад, и которому я тоже очень сильно рад. Поэтому, Оленька, с днем рождения тебя, дорогая! Так, стоп, давайте подведем итоги. Об этой замечательной девушке можно рассказывать очень многое. О прошлом, о настоящем. Но в чем мы точно можем быть уверены, так это в ее будущем. Ее адекватность восприятия, видение собственных плюсов и минусов, способность привносить в любую жизнь энергию поможет ей справиться с многими трудностями. А также позволит поработить галактику.